Здравствуйте, любители тепла и уюта! Меня зовут Евгений, и сегодня я хочу рассказать про универсальные печи-камины с водяным теплообменником Aquaflame Vario. Производство компании Flamingo. Предлагаю вашему вниманию печь Aquaflame Vario модель Barma. И сейчас мы рассмотрим, как устроена печь, в чем заключается универсальность и какими преимуществами она обладает. Лицевую сторону печи украшает каминная дверка с большим панорамным стеклом. Открывается дверка с помощью ручки, спрятанной в корпусе. Надежное крепление обеспечивает трехточечный замок, а герметичность – огнеупорный шнур. Справа внизу находится ручка управления подачей воздуха. Топка изготовлена из жаростойкой стали толщиной 3 мм, футерована шамотом толщиной 30 мм. Над камнем по периметру топки находятся каналы непрерывной подачи воздуха для дожига газовых частиц. Вверху топки может находиться водяной теплообменник или дефлектор, в зависимости от конфигурации. Внизу топки находится чугунный колосник и зольник. На стекло воздух подается через канал в верхней части топки. Большие конвекционные поверхности обеспечивают быстрый нагрев помещения до 300 метров кубических. На тыльной стороне находится канал для подачи воздуха с улицы. Регулировка происходит при помощи дефлектора. Чуть выше расположен водяной теплообменник или воздушный дефлектор в зависимости от модели. Теплообменник имеет несколько выходов. Выходы для подключения отопления, 2 выхода для подключения датчиков, 2 выхода для подключения охлаждающего контура. В чем же универсальность? Открутив болты крепления, вы легко сможете заменить водяной теплообменник на воздушный дефлектор и наоборот, в зависимости от необходимого способа отопления. Сверху печи находится выход дымосборника диаметром 150 мм. Купив печь Aquaflame Vario, вы всегда сможете подобрать наиболее оптимальный для вас способ отопления. А узнать более подробную информацию и порядок цен вы можете на нашем сайте Теплодар.in.ua.